Вместо учителей интеллектуальные способности алматинских школьников проверяли сказочные персонажи. Юных горожан ждали вопросы на знание истории мегаполиса, в том числе и алматинского метрополитена. Школьные уроки заменили на театрализованные постановки, игры и конкурсы. Сейчас столица Казахстана Астана. До Астаны, до Астаны была Алматы. А какой город тут столицей Советского Казахстана? много знаю метро, потому что я на нем очень много ездила. Ну, нас в одной школе не обучали, но какие-то догадки были, какие-то вопросы я знала, которые мне родители говорили. Актеры молодежного экспериментального театра лиц для девятиклассников приготовили и поучительные мини-спектакли. Веселым днем знаний остались довольны все. Мы хотим, чтобы школьники, студенты, они знали историю метрополитена, они знали достижения метрополитена. И э, я уже говорил, еще раз скажу, что на сегодняшний день 70% пассажиров, которые пользуются метрополитеном, это в основном молодежь. Поэтому вот мы постарались, чтобы у них был вот такой подход. Кроме интересной информативной составляющей, победители конкурсов получили призы и подарки. Подобная акция в Алматинском метрополитене проводится впервые, но организаторы обещают сделать ее традиционной. Айркир Мегжанибиби Магомбетов, телеканал Алматы.